Міжнародний день захисту дітей у Севастополі відзначається яскраво та весело на центральних вулицях міста. Пройшли концертні розважальні конкурсні програми за участь дітей. Про те, як відзначалося свято у нашому місті, розповідає Наталя Белякова. Нещодавно в Севастополі відбувся парад дитячих та юнацьких організацій міста, на якому кожен мав нагоду побачити пильну роботу Севастопольської влади та освітян міста з розвитку підростаючого покоління. 1 червня у день захисту дітей заходами, проведеному в нашому місті, ще раз було продемонстровано, що щасливе дитинство найбільша цінність нашого суспільства. Цього ж дня на міській сцені розташованій на набережній Корнілова відбувся фестиваль дитячої творчості за участю у міських дошкільних навчальних закладів малеча підготовлена педагогами, продемонструвала свої хореографічні та артистичні здібності, потішила батьків, вихователів та мешканців Севастополя своїми яскравими виступами. І на Ежегодно на детской площадке Приморского бульвара проходит праздник, посвященный международному празднику защиты детей. Все дошкольные учреждения города приезжают со своими музыкально-литературными концертами и э, предлагают свои номера. Цель э, этого мероприятия ⁇ объединить все дошкольные учреждения города и чтобы э, продемонстрировать наше счастливое детство и наш патриотизм который присущи нашим детям начиная с дошкольного образования пользуясь случаем хочу сказать еще и о том что дошкольные учебные заведения нашего города провели значительные мероприятия по подготовке к лету у нас все детские сады готовы к тому, чтобы дети проводили большую часть э, своей жизнедеятельности на свежем воздухе, у нас подготовлены детские площадки, игровой выносной материал, у нас будут функционировать плескательные бассейны, поэтому я думаю, что э, педагоги города в системе дошкольного образования максимально будут использовать условия летнего оздоровительного периода, ну и, конечно, при поддержке родителей мы совместно организуем отдых детей для того, чтобы буквально через три месяца к началу учебного года все с новыми силами подошли к началу учебного года. Я хотела бы поздравить всех с этим замечательным праздником и хотела бы сказать, что, наверное, в этот праздник мы должны думать о том, как мы были детьми, и вот э, все, что нам хотелось сделать в детстве, как э, мы хотели, чтобы к нам относились взрослые, наверное, сегодня надо всем взрослым вспоминать об этом и также относиться к своим детям. И я хочу сказать э, и пожелать всем, чтобы наши дети жили всегда в любви, и чтобы их любило государство, чтобы э, их любили родители, чтобы их э, любили педагоги, и тогда в нашей стране все будет замечательно. Яскраві виступи дітей зібрали біля міської сцени чисельну публіку. Щасливими в цей день були не тільки діти, які відчували себе справжніми артистами, а й присутні на святі дорослі, бо мали нагоду поринути у світ дитинства. По закінченню концерту перед севастопольцами выступили представники власти міста. У нас в Севастополе отдохнут за это лето 16 200 детей. Это по указанию президента. Мы максимально подготовили лагеря и все лагеря детско-оздоровительные у нас готовы к летнему сезону. Хочу сказать, что на протяжении всего времени вы много трудились. Вы выигрывали Олимпиады, вы выигрывали спортивные соревнования, за вас переживали ваши уважаемые и любимые родители. Сейчас настало время отдохнуть вам от школы, от родителей, а вам оздоровиться. Поэтому я хочу пожелать вам, чтобы вы раскрепостились, отдались в руки морю, солнце, набрали здоровье, потому что ваша сила, ваше здоровье нам понадобится в перспективе. Ваша образованность, все это то, что нам поможет в дальнейшем. Наши дети севастопольские, самые лучшие, они воспитанные, они талантливые, они активно общественные, в работе участвуют, поздравляют ветеранов, участвуют в нашем самом дорогом и любимом празднике детей. Это 19 мая, который проходит, наверное, только у нас в городе Севастополе, так ярко и красочно. Дорогие ребята, сегодня мы вам желаем, конечно, самое главное. Это... Хорошо провести лето, набраться впечатлений, здоровья, сделать так, чтобы он хватило его на следующий год. С праздником, вас, дорогие друзья, с началом нашего великого праздника День города и с началом летнего сезона. Після привітань дітям було вручено путівки до літніх таборів. Такі подарунки отримали діти-сироти, члени багатодітних родин. 55 путівок в оздоровчий табір Ласпі було розподілено між обдарованою молоддю Севастополя, що перемагали протягом року у багатьох міських та державних конкурсах. Я учасник конкурсів міжнародного рівня та я переможець городського рівня. Та сьогодні я зі своєю командою виїжджаю у дитячий табор. Я захищала научну роботу на Україні у Києві, та мені трошки не вистачило балів, але я перемогла на городському рівні, та мені за це подарували бутівку. Я надеюсь, все будет хорошо. Я уже еду туда и второй раз, поэтому я знаю этот табор, тоже. я надеюсь, все будет хорошо. Одночасно біля палацу дитячої та юнацької творчості відбулася театралізована вистава «Здрастуй літо присвячена міжнародному дню захисту дітей та відкриттю літніх шкільних оздоровчих таборів. Юні представники загальноосвітніх закладів міста були глядачами й учасниками дійства. Одночасно гучно грала весела музика, діти танцювали та брали участь у конкурсах. Сьогодні перший день літа наші діти радуються. Мы подготовили замечательную праздничную программу. Это традиционная программа нашего дворца, куда мы приглашаем не только детей оздоровительной а площадки нашего дворца, но и это дети школ. Это один из самых прекрасных праздников, потому что все мы с вами из детства. И вы видите, что на сцене сегодня выступают не только артисты, но и сами дети. Поэтому мы счастливы что наш день совпал и с открытием детской оздоровительной площадки, и с праздником Днем защиты детей. И, конечно же, желаем всем нашим мальчишкам и девчонкам нашего прекрасного города здоровья, счастья, благополучия и яркого, синего неба над головой, мирного неба. Під час свята було урочисто нагороджено переможців дитячого конкурсу, малюнку та плакату на тему пожежної та техногенної безпеки запобігти, врятувати, допомогти, що проходив протягом тижнів безпеку у всіх школах міста. Самісна з управлінням образування Севастополя, самісно з управлінням МЧС територіальним ми провели конкурс дитячого рисунку. і. По результатам голосования были выбраны победители в разных номинациях. Вот, и сегодня хотим, так сказать, в детский день поздравить детей скромными подарками. Павло Растихин также высловил побажання детям и батькам на час летнего периода. Соблюдать меры предосторожности, набраться сил, здоровья и первому сентябрю подойти оздоровившимся и, самое главное, целыми и невредимыми. Десять лауреатів конкурсу отримали від організаторів грамоти та подарунки. Гран-прі завоювала учасниця третього класу спеціалізованої школи номер 57 Олександра Фокіна. Їй дістався головний приз, графічний планшет. Це свято здоров'я, радості та щасливого дитинства було в Севастополі справді веселим, гомінким, вражаючим. Ми поспілкувалися з дітьми, учасниками дійства. Ось їхні міркування щодо свята. Какой сегодня праздник? День защиты детей. А от кого детей надо защищать? Это... Не знаю. Мне нравится, как танцевали девочки. Детей надо защищать, чтобы... Они были счастливы? Ну, счастливы и рады. Сегодня праздник защиты детей. От кого детей надо защищать? От... От плохих, детей, от плохих людей. А? От плохих от плохих. От плохих детей. От плохих людей. От плохих людей. Почему детей надо защищать? Ну, чтобы они росли, чтобы они, да, они, они были счастливы. Детей надо защищать, потому что бывают злые собаки. И могут загрызть. А взрослые могут их обидеть, отнять у них игрушку. Надо защищать детей от плохих людей, а то не может их украсть. А. <связь> Я считаю, что детство Больше должно быть влажным, лучшим а и, влажным, и влажным, очень и счастливым.